сказать в первую очередь о том, что оппозиционный блок второй раз уже в областном совете, в городском совете, да, второй раз за непродолжительный период показывает свое отношение к жителям области, города и к депутатам остальных фракций. И когда рассматриваются действительно очень серьезные, жизненно важные вопросы, которые затрагивают интересы сотен тысяч жителей, они просто не являются на сессию городского совета. Основным аргументом, который звучал Сегодня от городского головы и от э, депутатов, которые сегодня не явились, состоялось в том, что якобы все проходит э, в соответствии с законом. Я вам скажу, ну, наверное, мы все-таки сделаем все для того, чтобы и суды, и антимонопольный комитет и правоохранительные органы дали свою оценку все-таки законности э, принятых решений и проведения конкурса. Но э, практика работы за полтора года нашего городского совета и исполнительной власти, части городского совета, та, которая сегодня не явилась, и исполнительной власти говорит о том, что закон используется просто для, для знаете, корпоративных и каких-то корыстных интересов. Я могу провести параллель с системой Прозора, которая была создана для того, чтобы сэкономить бюджетные деньги по всей стране. А в итоге сводится это к тому, что конкурсы прописываются, условия конкурсов прописываются под конкретных потенциальных или реальных поставщиков. И в итоге выигрывает не тот, кто дает минимальную цену для того, чтобы мы максимально эффективно использовали бюджетные средства, а тот, кто должен был победить и с ценой, как правило, намного более высокой. Аналогичная ситуация есть у нас по конкурсу, о котором мы сегодня говорим. И если проанализировать э, то, о чем вот там написано в этих условиях конкурса и то, о чем говорили мои коллеги, я вот могу сказать, например, что в порядке проведения конкурса, который э, принят наказом Министерства Ведповидного, написано, э, есть критерии оценки. И один из критериев – это ревень с участника конкурсу материальную базу. Ну, Вроді би все понятно, да? Должна быть материальная база. В документі, який називається конкурсна документація для проведення конкурсу з призначенням управителя багатоквартирних будинків міста Запоріжжя, написано, що оцінюється стан учасника конкурсу про наявність спеціалізованого обладнання і в лавках, написано, э, в бушках, бульдозер, екскаватор та інше. Мы, если откроем с вами в PRL перечень тех функций, которые должна выполнять управляющая компания, я очень внимательно вчера сидел, еще раз изучал. Я единственное, что нашел, может быть, использовать, собираются бульдозеры, экскаваторы для дератизации, для дезинфекции, не знаю. Ну, это мышь, мышей и насекомых может быть гонять. Но о чем это говорит? Это говорит о том, что прописаны специально, намеренно в конкурсной документации такие пункты, которые дают возможность выиграть только определенным компаниям, в том числе, которые могут арендовать на каком-нибудь промышленном предприятии, например, бульдозер или экскаватор, и автоматически получить преимущество перед другими участниками, хотя это оборудование абсолютно в принципе не нужно для того, чтобы выполнять эти функции. Дальше в порядку прописана еще финансовая спроможность участника конкурса. Это тот документ, который наказан, да, регламентируется. решении, решение, которое принял в написано «Наявность финансовых ресурсов для забеспечения разрахунков за даденные послуги управления у размере 50% от месячного нарахования протягом півтора месяца». Это миллионы гривен. То есть это миллионы гривен должна компания держать у себя на счетах для того, чтобы иметь возможность победить в конкурсе. Понятно, что компании, связанные так или иначе с финансово-промышленными группами, могут обеспечить себе такое количество оборотных средств, там, денежных средств на счетах. Те компании, которые представляют малый и средний бизнес, которые уже сегодня занимаются управлением... Домов, которые уже определились с управляющими компаниями Они автоматически выбиваются из этих конкурсов Потому что из этого конкурса они не могут участвовать Открываем закон Украины, который называется «Про захист экономической конкуренции» І читаємо, що там написано монопольним домінуючим вважається також становище кожного з кількох суб'єктів господарювання, якщо стосовно них виконуються такі умови. І одна з умов сукупна частка не більш ніж трьох суб'єктів господарювання, яким належить найбільше частки на ринку, перевищує 50%. Тобто, То есть, еще раз не научене верня наоборот, навірно, научене удачним для. чиновников и тех, кто залазит в карманы жителей опытом основания нашего места, мы создаем монополистов, мы все понимаем четко на примере, опять же, основания нашего места, запорож газов и так далее, что монополия это всегда плохо для покупателя, скажем так, да, в данном случае для жителя города Запорожья, а конкуренция это всегда хорошо. Поэтому мы говорим сегодня только о следующем если еще раз вот резюмирую. Мы не хотим, чтобы конкурс вообще не был проведен. Мы более года, вот представители четырех фракций, вернее, наши фракции, представителями которых мы являемся, настаиваем на том, что конкурс должен быть проведен. Мы настаивали на том, чтобы он был проведен еще до там, 1 июля 2016 года. Потом мы поняли, что, наверное, не успеваем. Мы хотели, чтобы летом прошлого года был проведен конкурс, и мы запустили этот цивилизованный механизм управления жилым фондом. Мы сегодня хотим, чтобы этот конкурс, который псевдоконкурс, который, победители которых уже известны, он сегодня был приостановлен, чтобы была создана рабочая группа, которая изучила бы те условия конкурса и прописала бы новые условия конкурса, которые бы способствовали проведению честного конкурса, построенного на конкурентной основе в, этот, в эту конкурсную комиссию и в рабочую группу обязательно должны быть включены представители всех фракций городского совета и представители э, общественности. Там, кстати говоря, наказ, о котором говорила Ирина Борисовна, четко предусматривает, что там могут участвовать представники э, громадских объединений в сфере ЖКГ. И нигде не написано, что не могут участвовать депутаты городского совета. Там одна только строка, где четко написано, написано, кто не может там участвовать. Это представители участников, их родственники и так далее. Следующий пункт. Мы хотим прописать условия конкурса и провести честный настоящий конкурс. Это все, чего мы сегодня хотим от городского головы и от и той части депутатского корпуса, которая сегодня абсолютно проигнорировала решение жизненно важного вопроса для жителей города. Мы на самом деле полтора года уже работаем действительно в такой ситуации, когда, когда часть депутатского корпуса принимает решение, используя то преимущество в несколько буквально голосов, которое у них есть. И, к сожалению, к нашему, очень многие решения принимаются не в интересах жителей города, потому что некоторые считают, что город – это их собственная тумбочка, из которой можно доставать деньги. Мы категорически против этого и будем бороться, чтобы это было действительно цивилизованно и в интересах жителей города Запорожья. Спасибо.